Может, дизи запхаем, чуть? Не скажем, что Это было прикольно. Это было прикольно, чего казать грудой туда оба. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мы рады приветствовать вас на нашем замечательном шоу. Поднимите, пожалуйста, руки, друзья, кто когда-либо был на телевизионном шоу. Все, друзья, Это все понимают, практически все понимают, как нужно себя вести, да? Друзья, в принципе, все, что делается на этом шоу, это дорогие зрители для вас. Все, oh. so, uh. спасибо, есть. Uh. Uh. Убираем, да, убираем подиум. Давайте кого-то уберем не эту ее. Опа! Все, все пропало. Их мучают. Подвергают их всяким э, испытаниям, пыткам, и еще в это время они должны петь. Это адская платформа, которая будет вращаться и выстреливать, не будет ножами кидать. Иногда очень забавно реквизит попадается. Карпы не берите, учитывайте это самое, хорошо? будет? Ну как? Привітався с младшими товарищами. я никого не знаю что сейчас будет. Это настолько глубокое село, что я никого не знаю в кроме Ивана Поповича и Василия Зинкевича. Ай Боже! Но я считаю, что это будет наше открытие, вообще открытие года. Он мега популярный, он крутой, и он настолько харизматичный, что бывают моменты, когда вся съемочная группа должна рулить процессом, и там шеф-редактор должна ему в ухо что-то говорить, а она просто рыдает от смеха и такая нажимает на кнопочку, говорит, дядя, говори текст, потом отключается, и у него хохот на всю, на всю аппаратную. То есть он просто рвет площадку вот с полуоборота. Я закрыт, Дэнни. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И что будет? Я не потому что он не и я не буду не сниматься. Фу. Наскільки близько ви знайомі з Дімою Коляденко? З Дімою Коляденко. До речі, я навіть не думав, що шикарний чоловік, класний артист і. Я не думав про нього. І що? Зараз я хочу з ним взагалі якимись кумами стати. Якщо в нього ще буде дитина, то я буду його хресний так. Я согласен. Я буду хресним. Я согласен. Так а кто будет крестить? Я? Меня. Пожалуйста, пожалуйста, просил. Выбирайте. Выбирайте. Дима, вы крещеный? Я, конечно. Да. А что, не видно? Все, о, все пожалуйста. О, я о, когда крестили, а бам сказал. О, Боже мой, а где вы работаете? Я, я в шоу-бизнесе. А я думал, я в рейке. А он думал, что я в реке <laughs> Команды. Мы э, за то, чтобы зритель получал максимально яркие эмоции. Для этого приходится иногда э, не щадить наших звезд, для этого приходится иногда там делать какие-то сверхусилия, но при этом мы получаем результат. То есть, если у нас стоит выбор топить звезду или не топить, мы ее утопим, мы ее обольем краской, мы ее, э, там, не знаю, окунем в лед, но при этом после этого мы всех обнимаем, целуем, любим и говорим, ребята, ну вы просто, вы же понимаете, что вы пришли сюда не посидеть и быть красивыми, а вы пришли поиграть в такую сумасшедшую игру, где нужно ну, максимально максимальные эмоции выдавать. Итак, 3-4 громкие аплодисменты.